Вот белорусский лес дремучий, показываю, как выглядит. Да? Вон лес. Какое там расстояние между деревьями. Ну, это строительная сосна называется. А это просто вот засаженный подряд глубоко. Вот так, если присесть, ну, кабан пройдет, волк пройдет, любое животное потиху пройдет. Потому что нижние ветки, как правило, сухие. Иглицы только наверху. Вот это дремучий лес. В такой лес, если вы попадете, вы уже не найдете выхода никак. Неважно, какое время. Ночь, день, солнце, не солнце. Это вот просто засыпочка. Видите, грядками, как будто картошка. Но это сосна.